Представленный месяц назад Hyundai Granger 7-го поколения с заводским обозначением Gen7 вышел на рынок Кореи. Первоначально анонс представлял только новый дизайн, а теперь производитель раскрыл подробности о технической начинке и назвал цены. Живые продажи стартовали на родине марки 15 ноября. При этом интерес к новинке проявили уже свыше 100 тысяч клиентов. Цены на новый Hyundai Granger начинаются с 37 миллионов 160 тысяч вон, что в пересчете на рубли составляет 1 миллион 700 тысяч рублей. Напомню, что 7-й Hyundai Granger получил смелый дизайн с ретро-мотивами, отсылающими к первому поколению модели. От 6-го поколения не осталось ничего общего, но в оформлении боковины угадывается родство с машиной первого поколения. Новый седан примерил дизайн, опробованный на минивэне Hyundai Staria. Передний светодиодный пояс отвечает только за ходовые огни и поворотники. Основные фары встроены в решетку радиатора, а задняя полоса включает в себя все полагающиеся световые приборы. Фонари заднего хода проецируют на поверхность дороги две косые полоски, которые в темное время суток должны информировать других водителей о предстоящем маневре. Новый Granger имеет безрамочные двери с двухслойными стеклами и выдвижные ручки. На выбор доступны колеса диаметром 18, 19 или 20 дюймов. Всего будет 3 комплектации. Премиум и эксклюзив отличается оснащением, а каллиграфия – решетка радиатора с мелким рисунком и притемненным хромом, а опциональный пакет Black Ink является заводским антихромом. Все хромированные элементы выполнены в черном глянце. В основе конструкции машины лежит платформа Hyundai N3, которая также применяется для Kia K8. Кстати, про него на канале есть отдельное видео. Кому интересно, ссылку оставлю в правом верхнем углу и в конце этого ролика. Granger стал крупнее. Его длина впервые превысила 5 метров, 5035 мм против 4990 мм у прежнего седана. При этом колесная база увеличена на 10 мм до 2895 мм. Задний свес стал длиннее сразу на 50 мм. В ширину Granger прибавил незаметные 5 мм, 1880 мм, но при этом он стал ниже на 10 мм, 1460 мм. Объем багажника тоже стал меньше – 480 литров вместо 515 литров. В оформлении интерьера дизайнеры также вдохновлялись седаном первого поколения, который, кстати, был лицензионной копией Mitsubishi Debonair. Похоже, сделана угловатая передняя панель, руль выполнен в ретро-стиле, а селектор трансмиссии вынесен на рулевую колонку. Седан получил объединенные между собой виртуальную приборку и сенсорный дисплей мультимедийной системы диагональю 12,3 дюйма каждый. Слева от приборов расположен круглый сканер отпечатка пальца, по которому автомобиль распознает водителя, чтобы загрузить его персональные настройки. Еще один экран на 10,25 дюйма находится на месте центральной консоли. На него выведено управление климатом и другими функциями. При этом выше есть ряд физических кнопок с крутилками по краям. Среди опций имеется проекционный дисплей. Штатный седан оснащен 10 подушками безопасности, включая центральную, которая раскладывается между водителем и передним пассажиром. Есть климат-контроль с стерилизацией воздуха. Он устраняет неприятные запахи, а заодно убивает микробов. Предусмотрены подогревы всех сидений, акустическое лобовое и боковые стекла и, конечно же, широкий перечень электронных ассистентов. Кроме этого, в Hyundai заявили об улучшенной шумоизоляции за счет конструкции дверей с тройным уплотнением, двойным остеклением и звукопоглощающим шином. У топ-версии каллиграфии для отделки использована кожа напа, деревянный шпон и алюминий, а в заднем центральном подлокотнике сосредоточены кнопки управления микроклиматом, аудиосистемой, подогревом и вентиляцией сидений. В задних дверях есть шторки с электроприводом. Премиальная аудиосистема Bose имеет 14 динамиков. Предусмотренный пакет Black Ink включает в себя черный потолок и затемненные элементы интерьера. В основе седана по-прежнему лежит платформа с поперечным расположением двигателя и передним приводом, но есть несколько новшеств. Во-первых, это адаптивная подвеска, дополненная фронтальной камерой. Она сканирует поверхность дороги, и на основании этой информации электроника меняет жесткость амортизаторов. Во-вторых, Granger впервые стал полноприводным. Трансмиссия H-Track с муфтой подключения задней оси предлагается за доплату для машин с флагманским 3,5-литровым двигателем V6. Остальные версии переднеприводные. Базовый имеет атмосферный бензиновый мотор объемом 2,5 литра, мощностью 198 лошадиных сил. Также есть атмосферный 3,5-литровый двигатель отдачей 300 лошадиных сил. Предусмотрена и газовая версия этого двигателя. Она дефорсирована до 240 лошадиных сил и 314 ньютон-метров. Все эти двигатели сочетаются с 8-ступенчатым автоматом. Предлагается также параллельный гибрид.
У такого Грейнджера турбомотор объемом 1,6 литра мощностью 180 лошадиных сил и 265 ньютон-метров работает в тандеме с электромотором мощностью 60 лошадиных сил и 264 ньютон-метра. Он встроен в шестиступенчатую автоматическую коробку передач. Совокупная отдача системы составляет 230 лошадиных сил. Все версии седана оснащаются интеллектуальной системой безопасности Hyundai Smart Sense. Цены на новый Hyundai Granger начинаются с 37 миллионов 160 тысяч вон, приблизительно 1 миллион 700 тысяч рублей. Топовое исполнение каллиграфии обойдется в 46 миллионов 900 тысяч вон, около 2 миллионов 156 тысяч рублей. Друзья, что вам больше всего понравилось в новом флагмане? И какой из родственных седанов, по вашему мнению, выглядит лучше? Kia K8 или Hyundai Granger? Поделитесь своим мнением в комментариях и поддержите это видео лайком. Также хочу напомнить, что у меня есть телеграм-канал, где каждый день публикуются новости. В описании закрепленном комментарии я оставлю ссылку, чтобы вы не пропускали новые видео и были в курсе последних событий автоиндустрии.